Прошло много времени с тех пор, как я в последний раз видел свою сестру Энкечи, мы всегда были невероятно близки, как две капли воды в детстве, она была для меня больше, чем просто сестра, она была как вторая мать, всегда присматривала за мной, давала советы и держала меня на правильном пути, она умела делать все простым и выполнимо, даже когда жизнь становилась тяжелой, я всегда обращался к ней за советом, и она обязательно помогала мне разобраться своим спокойным и мудрым взглядом. Кича была старше меня, и когда мы подросли, я начал понимать, насколько она повлияла на мою жизнь, пока я все еще пытался найти свой собственный путь, она, казалось, уже все выяснила, она вышла замуж за Эми, человека, в которого была влюблена много лет, и создала собственную семью. Тем временем я все еще был одинок и пытался совмещать карьеру и жизнь в шумном городе, иногда я не мог не чувствовать легкую зависть к тому, как гладко у нее все шло. Я увидел, как она публиковала фотографии своей счастливой семьи, прекрасного дома, который они вместе построили, и не мог не подумать о том, как сильно я по ней скучаю. Приближался сезон отпусков, и я решил, что сейчас самое время навестить ее. Я давно не был у них дома, и, учитывая все изменения в нашей жизни, мне показалось, что это подходящий момент для воссоединения. Мне так много хотелось поговорить, так много хотелось успеть. Я скучал по тем временам, когда мы часами говорили обо всем и обо всем, когда мир казался маленьким, а наш маленький его уголок казался единственным местом, которое имело значение в моей жизни. В городе были взлеты и падения, но ничто не приносило мне такого удовлетворения, как связь, которую я разделял с сестрой. Конечно, у меня была работа, друзья и насыщенная жизнь, но души я все еще чувствовал тоску по чему-то большему, чувству связи, которая могла обеспечить только семья. Хотя она обрела свое счастье с мужем и детьми, я все еще шла по пути одинокой женщины. Большую часть времени я не возражал против этого. На самом деле я был доволен тем, что сосредоточился на своей карьере и жил в своем собственном темпе, но время от времени я не мог не задаться вопросом, каково было бы иметь такую же семейную жизнь, кою построил Кечи. Я знал, что это будет хорошая возможность провести с ней время, уйти от шума и суеты городской жизни и восстановить силы, и, возможно, узнать больше о том, как ей удавалось совмещать все это: брак, материнство, работу, и при этом сохранять теплую улыбку, которая всегда заставляла ее чувствовать себя как дома. Я понятия не имел, что меня ждало в ее доме, но я с нетерпением ждал тепла ее объятий и комфорта, снова быть с семьей, и в глубине души я задавался вопросом, смогу ли я также найти ответы на вопросы своей жизни, просто проводя время с единственным человеком, который всегда был моей путеводной звездой. Когда Энкичи пригласила меня приехать к ней на каникулы, я не колебался ни секунды, я был более чем счастлив собрать чемоданы и отправиться в путешествие, желая, наконец, провести с ней какое-то время. Я уже мог представить, как мы сидим вместе, смеемся и вспоминаем старые времена, когда жизнь казалась проще и наша связь была нерушимой. Прошло слишком много времени с тех пор, как мы разделяли эти беззаботные моменты, и мне очень хотелось воссоединиться с сестрой, на которую я всегда равнялся. Когда я, наконец, прибыл к ее дому ярким солнечным днем, я был поражен тем, насколько все изменилось. Дом оказался красивее, чем я помнил, как будто он превратился во что-то более просторное и гостеприимное. Во дворе перед домом был тщательно ухоженный сад с цветущими яркими цветами, и я мог слышать щебетание птиц вдалеке. Это было мирное место, которое так отличалось от оживленных улиц, которые я оставил позади. Когда я вошел внутрь, меня сразу же окутало тепло дома. Оформление было простым, но элегантным, мягкое освещение и уютная мебель придавали этому месту гостеприимно и домашнюю атмосферу. Это был тот дом, где сразу чувствуешь себя комфортно, где можно оставить свои заботы за дверью и просто быть самим собой. Я уловила в воздухе мягкий аромат корицы и ванили, аромат, который заставил меня почувствовать себя непринужденно. Как только я вошел, потом я увидел ее. Кечи стоял в гостиной и улыбался до ушей. Она выглядела точно так же, как я ее помнил, но было в ней и что-то другое, спокойная уверенность, чувство удовлетворения исходит от нее. Как только она видела меня, ее лицо прояснилось, и она бросилась ко мне, чтобы обнять меня самым теплым образом. добро пожаловать, как приятно вас видеть», — сказала она. Ее голос был полон волнения и радости. Ее объятия были как дома. Все эти годы разлуки растаяли в этот момент, и я почувствовал волну облегчения, нахлынувшей на меня. В ее объятиях было все, что мне было нужно: утешительное и знакомое, и полное любви, как будто мы никогда не расставались, как будто времени вообще не прошло. «Я так скучал по тебе», — добавила она, слегка отстраняя и глядя на меня знакомыми заботливыми глазами. Я улыбнулась ей в ответ, чувствуя, как тепло ее слов проникает в мое сердце. «Я тоже скучал по тебе, Кечи»,
сказал я мягким от волнения. Голосом она сделала шаг назад, все еще улыбаясь, и я не мог не заметить, насколько сияющей она выглядела, в ней было сияние, что-то, что исходило от жизни, о которой она всегда мечтала в окружении любви, и счастья. Я не мог не почувствовать легкую зависть, но больше всего я гордился ею, было ясно, что она в хорошем месте, и я был рад снова стать частью ее жизни. Этот визит был именно тем, что мне было нужно. Пройдя дальше в гостиную, я заметил ее мужа Эмик, стоящего рядом и ожидающего с тем знакомым спокой, присутствием, которое, казалось, всегда привлекало внимание, не говоря ни слова. Эмик всегда нельзя было игнорировать не потому, что он пытался выделиться, а из-за спокойной уверенности, которую он носил. Одного его роста было достаточно, чтобы обратить на себя внимание. Высокий, широкоплечий, сильной, но нежной манерой поведения, Эмк обладал той притягательной энергией, которая делала его незабываемым. Хотя я встречал его несколько раз раньше, прошли года с тех пор, как я видел его в последний раз, и, глядя на него сейчас, я не мог не почувствовать чувство знакомства, смешанное с небольшим количеством любопытства. Эмка всегда был добр и уважительно его среди других. Это было не высокомерие, нет, это было что-то более глубокое, что-то более тонкое. Может быть, дело в том, как он смотрел на жизнь с такой решимостью, или в том, как он, казалось, с такой легкостью держал свою семью вместе. Он стоял там с легкой улыбкой, одетой в повседневную, но стильную рубашку и брюки, которые подчеркивали его широкое телосложение. Его глаза встретились с моими, и в нанометров была та же теплота, которую я помнил много лет назад. Я мог сказать, что он был искренне рад видеть меня снова, и по какой-то причине это заставило меня почувствовать себя одновременно желанным и немного нервным. Возможно, дело было просто в том, что с тех пор, как я видел его в последний раз, многое изменилось, и я не был уверен, чего ожидать. Когда он подошел ко мне, его рукопожатие было крепким, но не подавляющим, в знак уважения, но все же теплым, как будто он ждал этого момента так же сильно, как и я. «Хорошо, что ты здесь, сестра», — сказал Экос искренне и обнадеживающе. Улыбка, его голос был глубоким и ровным, таким, что заставляло чувствовать, что ты можешь доверить ему что угодно. До этого момента я же не осознавал, как сильно мне не хватало их двоих вместе. Кечи с ее сияющим теплом и Эки с его устойчивым спокойствием, они были идеальной парой, и это было видно потому, как они общались. Между ними существовала неоспоримая химия, баланс силы и нежности, которым я глубоко восхищался. Я ответила на его улыбку, чувствуя, как напряжение улетучивается. «Спасибо, Эко, приятно быть здесь», — ответил я, пытаясь скрыть трепет нервов. Внезапно затанцевать между нами возникло чувство дистанции, которое я не мог игнорировать. Я понятия не имел, почему это так, но что-то в этом воссоединении казалось другим, более взрослым, более серьезным, как будто время добавило уровня сложности к отношениям, которое, как мне когда-то казалось, я понимал. Эко слегка кивнул от меня. Чи с нетерпением ждал вашего визита. Мы оба ждали», — добавил он теплым тоном, но с намеком на что-то еще, чего я не мог понять. Воздух между нами был напряженным, но не в каком-то смысле некомфортным, а просто в том, что заставило меня осознать, насколько мы все изменились за эти годы. Я почувствовал себя немного более застенчивым, чем обычно, как будто простое пребывание в той же комнате снова открыло для меня и чувств, с которыми я не был полностью готов встретиться лицом к лицу, но легкая улыбка Эки и искренняя гостеприимство помогли мне успокоить нервы. После того, как я устроился, и мы обменялись любезностями, мы все вместе сели в уютной гостиной. Кечи заварила чай, теплый аромат наполнил комнату, и мы, потягивая все, что произошло с тех пор, как мы виделись в последний раз. Разговор протекал так естественно, как в старые добрые времена, со смехом и рассказами о работе, жизни и изменениях, которые произошли на этом пути. Ее муж Эмка с легкостью присоединился к разговору, добавив свои мысли и анекдоты, и я не мог не заметить, как легко он вписался в эту динамику. Было ясно, что он добрый и внимательный человек, питающий слабость Каэн Кечи. Каждый раз, когда он смотрел на нее, в его глазах было чувство уважения и восхищения, нежность, которая говорила многом без слов. Мне всегда нравился Эко, когда я встречал его раньше, но сегодня вечером, видя, как он общается с Кечи с такой любовью и уважением, я вспомнил, как ей повезло, что он был в ее жизни. Они составили идеальную пару, как две половинки одного целого. Спокойный, собранный характер Эки уравновешивают массе тепла и любви. Для меня было очевидно, что обожает ее, и я почувствовал счастье
И умиротворение, зная, что моя сестра нашла кого-то, кто действительно заботится о ней, наблюдая за ними вместе, я почувствовал легкую ностальгию, вспоминая дни, когда я искал что-то подобное, кого-то, кто мог бы заставить меня чувствовать себя как дома, так же, как Эмка заставляла чувствовать себя Нкечи после долгого насыщенного вечера общения, и общение мы решили закончить вечер. Я была утомлена дневным путешествием и волнением от воссоединения с сестрой, и ее мужем Кечи провела меня в комнату для гостей, которую она приготовила для меня, прекрасное место с мягкими пушистыми подушками и большим окном, сквозь которое проникал мягкий свет лунного света. Она позаботилась о том, чтобы все было идеально для моего пребывания, и ее забота только добавила тепла, которое я чувствовал в ее доме, ложась на удобную кровать, погружаясь телом в мягкий матрас. Я не мог не улыбнуться себя. Тишина и спокойствие комнаты успокаивали, а тихий шум дома снаружи успокаивал. Я устал, но это была усталость, вызванная насыщенным днем. Когда вы воссоединяетесь с близкими, делитесь старыми воспоминаниями и смеетесь до тех пор, пока у вас не заболят щеки, я почувствовал удовлетворение, которого не испытывал уже долгое время, зная, что следующие несколько дней дадут мне возможность расслабиться и сблизиться с моей сестрой, как это было раньше. Я закрыл глаза, позволяя спокойствию ночи окутать меня, и впервые за долгое время почувствовал себя полностью умиротворенной. Мысль о том, чтобы провести следующие несколько дней с Кечи, наверстываем все, что мы пропустили, наполнила меня предвкушением. Это было именно то, что мне было нужно: время расслабиться, воссоединиться и позволить мирским заботам исчезнуть хотя бы на некоторое время. Когда я был на грани погружения в глубокий мирный сон, я услышал тихий неожиданный стук в дверь. Звук был негромкий, но этого было достаточно, чтобы вытащить меня из теплой постели. Я моргнула, мои глаза привыкли к тусклому свету комнаты, все было так тихо, и теперь я был уверен, что все остальные уже легли спать. Моей первой мыслью было, что, возможно, это Нкечи проверял, не нужно ли мне еще чего-нибудь прежде чем лечь спать. Я на мгновение заколебался, все еще полулунной, от которой охватила меня. Когда я медленно поднялся с кровати, в мой разум закралась легкая неуверенность. Было уже поздно, зачем кому-то сейчас находиться у двери, но я отбросил эту мысль и направился к двери осторожно, поворачивая ручку. Когда я открыл ее, я был удивлен, обнаружив там стоящего Эмика. Его высокая фигура заполнила дверной проем. «Привет», — сказал он мягким, но ровным голосом. «Я просто хотел убедиться, что тебе удобно. Если тебе что-нибудь понадобится, не стесняйся, дай мне знать». Его улыбка была теплой и искренней, как будто это была просто дружеская встреча. Какое-то мгновение я стоял застигнутый врасплох. Я не был уверен, почему, но что-то в этой ситуации было немного не так. Возможно, это был тот самый поздний час, когда все было тихо и спокойно, и дом, казалось, погрузился в мирный сон, а может быть, это была просто неожиданность визита. Обычно Эка был немногословный человеком, всегда вежливым, но никогда не слишком напористым, и все же он был здесь, стоял в дверном проеме посреди ночи и предлагал свою помощь таким непринужденным, но странно интимным способом. Я вежливо улыбнулся, пытаясь избавиться от беспокойства, которое начало оседать в глубине моего желудка. «Спасибо, Эка, со мной все в порядке, все здорово». Я почувствовал, что мой голос звучит более натянуто, чем мне хотелось, и быстро добавил: «Однако я ценю, что ты заглянул, Эка». Кивнул, его глаза встретились с моими обнадеживающим взглядом, как будто подтверждая, что он просто был внимателен. «Хорошо, тогда просто хотел убедиться». Его голос смягчил, и он еще раз улыбнулся, прежде чем слегка отступить. «Спокойной ночи». «К ночи», повторил я, слова вылетели из Эмворта, прежде чем я полностью осознал, что только что произошло. Я смотрел, как он повернулся, чтобы уйти, его шаги тихие на ковровом полу, но даже когда я закрыл за ним дверь, я не мог не то чтобы Эка сказал или сделал что-то неуместное, совсем ничего подобного, но в том, как он стоял, было какое-то неуловимое напряжение, как держались его глаза. Мой просто на мгновение задержался, казалось, он ждал чего-то большего, но может быть, я просто слишком много думал. В конце концов, он просто был дружелюбным, верно? Я покачала головой, прогоняю эту мысль из головы. Наверное, это было ничего, Эка просто был вежлив, как и любой хороший хозяин. Я сказал себе, что, вероятно, просто устал, и мой разум играет со мной злые шутки. Глубоко вздохнув, я вернулся к кровати, улегся и попытался лаби. Ночной воздух стал прохладнее, и тишина дома снова окутала меня. Я попыталась вернуться в спокойный ритм сна, но почему-то мои мысли отказывались полностью успокоиться. Тем не менее, я не стал на этом зацикливаться. Я только что приехала и хотела сосредоточиться на том, чтобы хорошо
Провести время здесь с сестрой и ее мужем, чтобы не происходило, я решил оставить это без внимания, возможно, это просто лось мое воображение, я снова закрыл глаза, пытаясь не обращать внимания на крошечный узел в животе, и в конце концов сон снова нашел меня на следующий день, все снова казалось нормальным, мы вместе завтракали, смеялись и вспоминали старые времена, но с течением времени я заметил кое-что странное. Эмка время от времени стучал в мою дверь всегда в необычные часы под каким-то предлогом. Чтобы убедиться, что мне удобно или что-то нужно, сначала я отмахнулся от этого, сказав, что он просто вежлив, но после еще нескольких ударов я начал чувствовать себя некомфортно. Это была одна из тех тихих ночей, когда мир снаружи казался неподвижным, и единственным звуком был тихий шорох страниц книги, которую я читал. Я наконец-то обосновалась после долгого дня, проведенного с сестрой, наслаждаясь тишиной и уединением своей комнаты. Мягкий свет прикроватной лампы пло сияние, и я был полностью поглощен историей, когда услышал ее теперь уже знакомый стук в мою дверь. Сначала я замер, неуверенный, что мне это показалось, но затем снова тихий стук, нарушивший тишину комнаты. Мое сердце пропустило удар, это был третий раз за неделю, и эту закономерность уже было трудно игнорировать. Я надеялся, что это больше не повторится, но когда хом разнесся по тихому дому, я этого отрицать мне становилось все труднее. Я отложила книгу, мои пальцы на мгновение задержались на страницах, прежде чем подняться. Я не знала, что с этим делать, но игнорировать это не имело смысла. Глубоко вздохнув, я подошел к двери, мои шаги были медленными и размеренным. На этот раз мне не так хотелось его открыть, как раньше. Было что-то тревожное в том, как Эка каждый вечер приходила ко мне в комнату, всегда поздно, всегда доверяла, как будто что-то не так. Это начинало казаться слишком знакомым, как распорядок дня, который он формировал. И меня это не устраивало. Я колебался секунду, прежде чем потянуться за дверную ручку, когда я, наконец, открыл его. Там был он, Эмка, стоящий в коридоре, такой же спокойный и собранный, как и всегда. Его высокая фигура заполнила дверной проем, выражение лица было дружелюбным, но слишком расслабленным для этого часа. Его взгляд встретился с моим, и я не могла избавиться от ощущения, что за его спокойным поведением скрывалось нечто большее. И сказал он мягким, почти нежным голосом: «Я просто хотел проверить, в порядке ли ты». Я кивнул, но в моей голове мелькнуло сомнение, почему он снова пришел ко мне в этот час, почему он почувствовал необходимость проверить меня, когда моя сестра была в другой комнате. Я знала, что не мое дело напрямую подвергать сомнению его намерения, но чувство беспокойства продолжало расти. «Могу я войти? Может быть, мы сможем немного поговорить», — добавил Эка ровным тоном, но с намеком на что-то большее, что-то, чего я не мог понять. Я стоял там какое-то время, мои мысли метались. Одной стороны, мне не хотелось показаться грубым или неблагодарным. Эка всегда был вежлив и, возможно, искренне хотел, чтобы мне было комфортно, но с другой стороны, тихий голос внутри меня не мог игнорировать мучительное ощущение, что что-то не так. Было ли это нормальным? Почему он никогда не общался с Кечи? Вот так эта мысль задержалась, но я отбросил ее. Я не хотел делать ситуацию неловкой. Возможно, я слишком много думал об этом. «Хорошо», — сказала я едва громче шепота, отступив назад, чтобы впустить его. «Ты можешь войти». Он вошел в комнату, и воздух почувствовал, что у меня свело желудок. Он закрыл за собой дверь с тихим щелчком, и какое то время мы оба стояли молча. Я слышал слабый шум дома, на заднем плане далекий скрип половицы ветра снаружи, но в этот момент все остальное, казалось, исчезло. Я чувствовал его присутствие в комнате, и это заставило меня остро осознать пространство между нами. «И так», — сказал Эмика через мгновение низким и сосредоточенным голосом, «как ты все нашел дом, твое пребывание здесь с нами». Я взглянул на него, пытаясь сосредоточиться на его словах, но мои мысли продолжали возвращаться к этому странному ощущению. В глубине живота я заставила себя улыбнуться, пытаясь вести себя непринужденно. Это было здорово, правда? Вы, СН Кечи, заставили меня почувствовать себя желанным гостям. Я наслаждаюсь перерывом. Эка медленно кивнул, его взгляд не отрывался от моего. Последовавшее за этим молчание затянулось немного дольше, чем мне было удобно, и я не мог не чувствовать, что он чего-то ждал. Воздух казался густым, и я старалась не обращать внимания на то, как мое сердце билось немного быстрее в груди. Он слегка подвинулся и сделал шаг ближе к тому месту, где я стоял у кровати. «Я рад это слышать», — сказал он тихо, его голос был чуть громче шепота. «Я просто хочу убедиться, что с тобой все в порядке, что ты чувствуешь себя как дома, понимаешь, если тебе когда-нибудь что-нибудь понадобится, я здесь». Я снова кивнул, но на этот раз не мог избавиться от ощущения, что этот разговор был не только о моем комфорте, было что-то в том, как он на меня посмотрел, что-то такое, от чего волосы на моей шее встали дыбом. Его взгляд задержался на мгновение
Слишком долго, и было трудно игнорировать тонкое напряжение, вошедшее в комнату. Я сглотнул, пытаясь успокоиться. «Я в порядке», — сказала я чуть более твердо, надеясь подвести разговор к концу. «Все в порядке, правда?» Он посмотрел на меня с такой напряженностью, что у меня забилось сердце. Его взгляд задержался на мне так, что мне было одновременно тревожно и невозможно игнорировать в его глазах было что-то темное, напряженное, чего я не мог понять. Это было не просто любопытство, это было что-то более глубокое, что-то, что, казалось, притягивало меня, притягивало с силой, которой я не мог сопротивляться. Его взгляд вызвал странную дрожь по моей спине, ощущение покалывание, которое распространилось по мне, оставляя меня одновременно холодным и теплым. Некоторое время он ничего не говорил, но воздух между нами казался густым, наполненным чем-то. Невысказанное расстояние между нами, его голос, когда он наконец заговорил, был мягким, почти нежным, но под спокойствием скрывалась неоспоримая уверенность, от которой по мне пробежала волна беспокойства. «Можем ли мы немного развлечься вместе на этой кровати?» — спросил он, и его слова выскользнул наружу, словно тайна, которую делят только мы двое, полная скрытых последствий. От того, как он это сказал, у меня участился пульс, каждое слово, казалось, эхом отдавалось в тихой комнате, висело в воздухе, как запретшение, от которого я не мог отвернуться. «Ты знаешь, что я женат на твоей сестре», — добавил он, понизив голос, почти уговаривая, как будто пытаясь заставить меня понять. «По крайней мере, ты можешь наслаждаться тем, что нравится ей». Его слова повисли между нами, наполненные почти непреодолимой силой. Мой разум кричал, чтобы я отступил. Напомнил себе, кем он был, но все в том, как он говорил, как он двигался, мешало мне сосредоточиться на чем-либо кроме не его. Слова были одновременно смелыми и тревожными. На мгновение я замер, не зная, что ответить. Мой разум метался, пытаясь понять, что он имел в виду, но его присутствие, то, как он говорил, мешало сосредоточиться на чем-либо кроме него. Однако мое тело реагировало так, что я не мог игнорировать. Странное тепло разлилось по мне, и я почувствовал глубокое, почти магнетический мир, словно замолчал. Шум моих мыслей, вих и вины и смятения, крутився в моем сознании, все исчезло, как туман, поднимающийся, открывая ясный неизведанный путь. Неуверенность, которую я чувствовал всего несколько минут назад, исчезла, оставив после себя только мощное притяжение. Между нами ни для чего другого не было места, нет места сожаления, вторым догадка или вопросом, которые меня мучили, это был только он. То, как он смотрел на меня, то, как его присутствие, казалось, окутало меня, наполняя каждый дюйм моего существа неоспоримой серьезность. Я чувствовал, как будто меня затягивает, как будто все вокруг меня потеряло значение по сравнению с магнетической силой, которая, казалось, поглотила меня. Желание, страх и волнение смешались воедино, и в тот момент пути назад уже не было. Я потерялась в нем, и по причинам, которые не могла объяснить, не хотела искать выход. Мои колебания растаяли, как лед под внезапной жарой, сменившей неожиданной волной желания, которое я не мог контролировать. Я не планировал этого и даже не думал, что хочу, но теперь с каждой секундой становилось все яснее, что что-то глубоко внутри меня готово сдаться. Желание сдаться и изучить то, что он предлагал, было непреодолимым. Я чувствовал, как она тянет меня, сила более мощная, чем любая логика или рассуждения, которые у меня остались. Шли минуты, и границы между добром и злом начали стираться, как размазанные чернила на странице. Все, что я знал о себе, о том, что приемлемо, а что нет, казалось, отошло на второй план. Часть меня кричала, чтобы я остановилась и переосмыслила этот выбор, но другая часть, незнакомая мощная часть, двинулась вперед, призывая меня пойти на риск, испытать неизведанное. Я не мог объяснить это полностью, но у меня было такое ощущение, будто мое тело приняло решение, прежде чем мой разум успел его догнать. С глубоким вздохом я отпустил свои сомнения, зная, что пути назад теперь нет. Слова вырвались, прежде чем я успел их остановить. Тихие и неуверенные, но наполненные странной решимостью. «Хорошо», — прошептал я. Звук собственного голоса был для меня почти чужд. Решение было принято, и хотя страх все еще одолевал меня, возбуждение огнем по моим венам, невозможно было отменить то, что было запущено. Путь впереди был неизвестен, но я уже шел по нему. Я не знал, что произойдет дальше, и от этой неопределенности мое сердце забилось еще быстрее. Внутри меня закипело странное возбуждение, переплетающееся с глубоким грызущий страхом, от которого я не мог избавиться. Мой разум был вихрем мыслей, что я собирался делать, как это изменит ситуацию, оставит ли это след в моей
Жизни которой я не смогу исправить, но пока эти вопросы кружились в моей голове, они казались далекими, почти неуместными по сравнению с ошеломляющим ощущениями, охватившим меня притяжение, которое он имел надо мной, было неоспоримым магнетически, и все внутри меня, казалось, склонялось к нему, как будто какая-то невидимая сила притягивала меня ближе, никогда еще я не чувствовала себя такой разорванной, такой живой, наполненной смесью страха и восторга, как будто мир замедлился, и впервые я стоял на крае чего-то запретного, чего-то, что могло разрушить все, что я знал, но вместо того, чтобы отстраниться, я почувствовал восторг от шаг в неизведанное, восторг от того, что сделал что-то, что могло изменить все, и меня не могло не тянуть к этому. В тот момент все мои обычные мысли о добре и зле, о последствиях, казалось, отошли на второй план. Вес моего выбора казался тяжелым, но волнение, прилив этого запретного чувства было намного сильнее, как будто ничто не имело значения, кроме притяжения этого момента. Напряжение между нами и неизвестного пути, по которому мы собирались идти. После того, как все закончилось, между нами повисла странная тишина, тяжелая от тяжести того, что только что произошло. Мы оба знали, что все не может оставаться так, как есть, и реальность ситуации. Начало мы не говорили сразу, вместо этого мы просто стояли там. Воздух был наполнен тяжестью наших действий. Тысячи мыслей проносились в моей голове, одна сражалась с другой. Что произойдет дальше, что мы только что сделали? Наконец он нарушил молчание, его голос теперь стал тише, как будто понимая вес слов, которые он собирался сказать. «Нам нужно оставить это между нами», — сказал он более серьезным и обдуманным тоном. «Выйти не может ни твоей сестре». Я кивнул, мое сердце все еще колотилось, мой разум пытался осознать то, что только что произошло. Тайная и запретная природа всего этого, казалось, окутывая нас как плащом. Мы оба знали, что нужно сделать, что должно произойти дальше, чтобы скрыть это от всех. Речь шла не только о защите его или меня, речь шла о том, чтобы сохранить все в неприкосновенности, не дать хрупкому балансу нашей жизни попасться на куски. «Мы согласны», — сказал я не твердым, но решительным голосом, и вот так мы заключили между собой молчаливый договор. То, что произошло, останется похороненным, запертым в самых темных уголках нашего сознания. Не было бы ни слова, ни упущения, ни моей сестре, никому. Это останется нашей тайной, опасной связью, созданной в тени, которую ни один из нас не может позволить себе вынести на свет.